Всем привет, с вами Ника и Ксюша. И сегодня мы будем... Уже третий раз падает, с ним еще пока что ничего не случилось. Да, третий раз выдерживает. Да, Охеренный планшет заказывайте у Триколора ТВ. 3000, конечно, дорого, но... Не Это то, его- что ваш... Это и твой папа продает антенны марки. Я советую, да. То есть антенны делает ЗБ. Вот второй планшет, по которому мы снимаем, это то же самое. Да, Это вот планшет. такой же вот. Показать нормально. У меня же батарея заряжена. Ой, да, там батарея завязана. Да. Вот такой планшет, ну там любовь, все такое. Из батарейки. Вот такой планшет. Ну, короче, ЗБС папе советую. Это была реклама. Итак, сейчас я буду петь рэп, песню, которую мы создали сами на листочке. Вот здесь он нарисован, напишем. Сначала она будет читать рэп, а потом мы споем песню. Мы будем отбивать ритм, я буду отбивать ритм, она будет Читать рэп. Нет. Битбоксить. Да. Я стоял промокший, молодой, красивый, ну и все испортил моросящий дождь. В ту минуту я понял, что ты не придешь. Ты такой красивый, ну и в ту же минуту счастливый. Хоть она и не пришла, ты остался счастливым навсегда. Идет песню выкинула. Бечь. А потом вы решите, что лучше, рэп или песня. Да. Фух, я забыла, как уже барабанить. Барабаните. Я буду барабанить. Ну не барабаните. Давай. Я стоял. Стой. Я стоял промок. Сегодня барабанить. Бам. Я стоял промокший, молодой, красивый. Стой. Чё? Стой. Я стоял промокший. Я стоял промокший, молодой, красивый, но в ту минуту счастливый. Ладно. Я стоял промокший, молодой, красивый, но все испортил моросящий дождь. В ту минуту я понял, что ты не придешь. Ты такой красивый и в ту же минуту счастливый. Она не пришла, ты остался счастливым навсегда. Я сейчас дыхание. Устала. А теперь просто я спою. Сейчас споем. Сначала я, потом ты. Я стоял промокший, молодой, красивый, все испортил моросящий дождь. В ту минуту я понял, что ты не придешь. Ты такой красивый, но в ту же минуту счастливый. Хоть она и не пришла, ты остался счастливым всегда. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Да-да-да-да. Да. И сейчас я приступаю. Здесь, ну, если я что-нибудь другое спою, ну, этого уже даже будет плюсик. Даже если текст другой. Потому что я привыкла, я стоял промокший, молодой, красивый, но еще не знала я, что ты не придешь. Ну, то есть так начинается, а мы добавили случайно. Ну, потому что название ветер, блядь. Что еще? Лучше... Я сказала мат, извините. Я стоял промокший, молодой, красивый, ну и все испортил моросящий дождь. Ну и в ту минуту я понял, что ты не придешь. Ты такой красивый и в ту минуту счастливый. Хоть она и не пришла,
Ты остался счастливым навсегда. И я стоял промокший, молодой, красивый. И еще не знал я, что ты не придешь. Ладно, это песня такая была. Вот наша песня. Прошло всего 5 минут, можно еще даже 10 минут еще продолжить. Да. Покажи свою кису. Вон ее видно, но такая слабенькая. Няшка какашка, что ты тибурашка. Ладно. Укрываем вас. Ай, мои волосы. Все, вы выйдете. Пожалуйста. Давай. Ты проснулся. Не хочешь. Что ты сделала? Отдай мое одеяло. Нет, твоего дела. Да, Ксения, порвешь. Сука. Я Всё, не стоял балуйся. промокший, молодой, красивый. Все, киса, ты на воле. Все. Тоже минуту счастливый. Я не могу оторваться от глаз Твоих. киса твоих. Киса подмигивает. Она мне подмигнула. Ты остался счастливым навсегда. Ладно, это уже как-то говно. Мика, хочешь чипсы? Машу там столе со вкусом бекона. Остатки? Да, там очень много. Это они вчера ездили. Ездили? Да. На природу мы съездили. Ай, застряла. Я прошла, но... Я прошла с чипсами. Но и с вином. Пустой? Сама пустой? Маме. Мне томат не нравится. Как мы... Давай им зададим 3 вопроса, чтобы они потом в комментариях там ответили. Ну, писали. Не светили, нет. Я хочу... Киса, не хватит царапать. Ну, сейчас я выгнула ее. Ой, сидит ее видно. Бам-бам-бам-бам. Давай, задавай 3 вопроса, а потом я. Ладно, я первая. Какая марка чипсов лучше, Лейс или Читос? Мой первый вопрос. Что попросить на день рождения? GoPro Hero 1? Или камеру, как у Кости Павлова и у Макса Бранда? Давай. Что лучше, велики или ролики? Кого вы любите, кошек или собак? Мой был вопрос. М, Ладно, так. Что я хотела там задать, ты меня сбила с толку. Что лучше на день рождения? Скейтборд или много одежды? Очень много одежды. Школу. Да, в школу. Очень много. Нет, или заказать много классных вещей через интернет, которые мама еще не разрешала мне ничего заказывать. Или
Не тяни, не тяни. Или скейтборд. Идем? Да. Третий вопрос. Ну? Да. Давай. Мама, я 3 ответила. Нет? Ну Ладно. Ты реально так сделала. Какой первый вопрос? Ну что лучше? На день рождения. Ну, Да. второе. Что лучше, кошки или собаки? Ладно, давай говори третий уже. Короче. Нам. Какие планшеты, камеры вам нравятся? Или телефоны? Какой нам по... Что лучше, Apple или Android? Или старинка? Или вот деревяшка, типа моей. Она его уже несколько раз кидала. Ну, только раз так. Мелочь. Кстати, очень Сколько времени там прошло? 11 минут. Давай покажем людям, как мы стреляем. Сука. Теперь не я. Я тоже могу стрелять. Ладно, пошли. Только у меня еще плохо, конечно, получается. Вот так. Мы идем со стрелами. Мы с 2 раз. Ты 2 раза стрельнешь, и я. Ну, я лучше один стрельну, потому что у меня пока что еще плохо получается. Вот лук. Вот. Купили за 5000. И стрела. И стрела. Такая. Сейчас вы увидите, как она войдется вот куда-нибудь вот сюда. Вот, тут уже стреляли много раз. Да, много раз. Только в щетку попади. Да, супер. Стрела. Все так ведет. Ведешь. Да, ведешь. Так плохо. Ты на меня не натягивать тяжело. И такой грохот становится. О. Вот промзилась стрела Купидона. Вот, стрела там и вон торчит. Стену продравили мы. А теперь я попробую. О! Что, ты целый, что ли? Да? На. Да. Стрела, лук. В моем распоряжении. Почти. Это был третий опыт на мой третий Второй. опыт. А, да, третий, да. Правильно. А что? Да нет, я опять неправильно взяла. Там есть еще одна стрела. Я перед этой фигней Смотри, как она купилась. Она ступилась. Нет, не надо, все. Не Попробовали, и все, хватит. Ксения. Тихо там. Сука. Я знаю. Простите за мат. Да, простите ее. Не меня! Что там? Вообще, кому-то так и задумано было. Да. Ты, блядь, аккуратней на меня направляешь. Тихо. Я не могу настроиться. Понимаешь? Блядь, знаешь, как тяжело? От непривычки брать стрелу в руки. Нам еще звать соседку. Зачем? Это опять слетело. Ты издеваешься? Скажи, да. Да, давай. Да, издеваешься. Она издевается. Ой, я люблю маму, я случайно... Тут написано, я люблю маму. Вот здесь. Мама. Сука. Мама. Вот она в мою жилетку, сука, вошла. Вот так вот она вошла. Все, ложи. Вчера была И гораздо лучше. Все, мы идем домой. Ой, домой, да. Выключать ролик, потому что уже 14 минут. И ставьте лайки, подписывайтесь на нас. Да, и у нас еще есть 2 видео. Наш гость, геймер Вероника Любова. Это все делала она. Подписывайтесь, ставьте лайки. Всем пока.
ей и мне.